Ось наші футбольні експерти. Дмитро Ливський. Діма, що ви скажете про цю гру? Хороша, гра, хороший київ Євбендіс. В принципе, игроки, игроки сегодня показывают отличную игру, на мой взгляд, особенно их лидер, кутербэк. Отличная вообще передачка, как бегает, это вообще шикарно. А, а я хотел стел, бы да. отметить работу ног. Да, работа просто вот. замечательная сказка. Да, а да там вы еще скажете. Минимум финал Захидной конференции, минимум. Боже мой. Да, я думаю, я думаю, что это можно как раз в НФЦ, НФЦ, на уровне, то от А я к вам арена, я к вам арена. Полу. Билеты дорогие и ходоги сильно острые. Да, вот. А группа Петримкич. На уровне и подъедай, на уровне и Радует, радует. Так, зараз глянем на сам матч. Идет вторая четверть. Вы чули, где другая четверть? матча. Кстати, для бандитов это золотой матч. Если они сегодня одержат победу, то они станут

а поки пауза, видите какая заставка, чуєте? Давайте, ребята, танцюємо. Давай, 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 Я давай, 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 <решит> Ця музыка назавжди. Ты Ты сьогодні успокоїшся или нет? А? Сейчас надо охрану вызвать, чтобы тебя у пьяного оператора убрали отсюда. Так, ось, команда нападу с мячем. Сейчас атакуют киевские бандиты.

он на Галустяна похож. Лишь Что Мы вас считаем в каждой неделе, в этом прекрасном стадионе, в этой прекрасной компании. Шура, а как сделать меньше этого? Нормально так, посмотри. Дай посмотри, дай посмотреть. Да приблизь. А ну, бля, на Галустяна похож. Бля. Я Бородач. Барбара Срейзен. Скажи. Чонка.